Вы, наверное, заметили, что у людей обычно есть темные и белые стороны. Вы, наверное, замечали, что большинство людей гораздо терпеливее, чем кажутся. Есть очень много людей, которые постоянно терпят. Вы, наверное, замечали, что у человека, скорее всего, есть две стороны. Одна сторона белая, другая сторона черная. То есть белая сторона — это когда человек хочет для кого-то что-то сделать, а темная сторона — когда он, наоборот, не хочет ни для кого ничего сделать. Белая сторона — это когда человек разговаривает и поддерживает, а темная сторона — когда он хочет кого-нибудь заплевать, затоптать, наказать, нахамить, обматерить и так далее. А скажите, если у человека гипотетически обе стороны нашего тела энергетические и физически одинаковые, то можно ли сказать, что наша темная и белая сторона одинаковые? Давайте вспомним символ иня и яна. Символ инь и ян обычно две совершенно одинаковые противоположности, и они называются, насколько я помню, дзеном, то есть проявленным дзеном. Таким образом и человек устроен. То есть в каждом человеке есть две стороны. Одна светлая сторона, другая темная сторона. А теперь давайте рассмотрим эти обе стороны. Когда человек живет, то когда ему необходимо реализовывать темную сторону жизни, скажите, он ее реализовывает или нет? Если реализовывает, то как он ее реализовывает? Давайте я сразу же буду отвечать. Обычно люди являются теми людьми, которых воспитывает христианское общество или общество ислама, или какая-нибудь религиозная форма менталитета, или, допустим, конституционные права человека подразумевают, что человека будут защищать в случае, если он будет добрым, хорошим гражданином и так далее. То есть можно ли сказать, что человек, он от своего рождения должен сосредотачиваться на светлых сторонах своей жизни и реализовывать светлые стороны своей жизни? Я сразу же отвечу, ну конечно да. Наша вся жизнь, она устроена по принципу, что человек реализовывает часто свои белые стороны, то есть он терпеливый, поддерживает близких и не реализовывает негативные стороны своей жизни, то есть ему легче промолчать, легче ничего не сказать, легче заткнуться, легче задавиться ненавистью. Мы очень часто становимся терпеливыми людьми и очень часто становимся теми людьми, кто страдает от того, что накапливаем большое количество темных элементов в себе. Но в случае, если обе наши стороны, они в гармонии, то тогда правильно было бы, если бы человек реализовывал свои темные стороны. Правильно? Да. Но мы их не реализовываем. Как же определить, чего в нас больше, светлых сторон или темных? Ну, наверное, темных все-таки больше. Как это проявляется? Большинство людей, в случае, если они начинают вспоминать свою жизнь, я это замечаю все чаще и чаще, склонны к тому, чтобы вспоминать все самое плохое. То есть можно сказать, что запомнить то, как чавкал страшно человек, гораздо легче, чем запомнить то, как человек хорошо ел. Почему? Потому что мы обычно реализовываем все светлое и обычно накапливаем все темное. Таким образом, человек, хочет этого или нет, автоматически переходит на сторону темных сил, фактически является конденсатором или аккумулятором темных сил в своей жизни. То есть в тот момент, когда его что-то раздражает, он это накапливает. После этого добавляет туда немного злости, немного разочарования, немного дискомфорта, вновь немного злости, немного раздражительности, немного дискомфорта. В случае, если разместить две стороны весов в человеке, и одна сторона это будет сторона добродетели, и другая сторона зла, то человек становится неким аккумулятором, в котором больше стороны зла, чем стороны добра. То есть человек и так добро реализовывает, он это делает постоянно, а зло, получается, накапливает. И тут очень часто люди думают, что накопление зла должно реализовываться по-темному. То есть человек должен реализовать зло, проявив свою матерщинность или став злым человеком. Недавно я видел эзотерическую практику, там предлагали людям матюкаться друг на друга, вытаращивая глаза, царапаться, бить в грушу или осквернять кого-то, или кричать на кого-то в метро, тем самым разгружать именно эту темную сторону жизни человека. Таким образом, человек не может в дальнейшем быть нормальным человеком. Почему? Каким бы ни был человек, он со временем становится аккумулятором зла. Таким образом, весь мир терпеливый, можно сказать, является фактически элементом аккумулирования зла. Таким образом, можно сказать, что терпеливые, добрые, хорошие люди – это люди, которые являются аккумуляторами зла.
тем самым можно обвинить весь мир, что весь мир является фактически сторонниками зла. И люди являются ничем иным, как люди, которые без конца накапливают зло. И после этого не говоришь, тоже накапливаешь. Или реализовать это. И после этого обычные люди говорят, а реализовать это можно так. Материться на кого-нибудь вне дома, начинать ругаться на кого-нибудь, тем самым, или там вычеркивать что-то. Там очень много методов есть, которые позволяют человеку убрать вот такие накопления. Но я могу сказать, что они в большинстве своем неэффективны, раз. И второе, они не помогают человеку, как вы уже заметили. Почему? Дело в том, что негативные вибрации, очень часто накопившись в человеке, превращаются в некий клубок, пересеченный между собой, завязанный в виде узлов. И человек не может избавиться, так как это уже сублимированная энергия зла, которая накапливается, и она уже становится какой-то другой. То есть она появляется, она отягощает человека. Это проявляется в том, что человеку тяжелее и тяжелее живется, он все чаще и чаще задумывается о том, что кто-то ему мешает. Ну и это приводит к тому, что у него появляется в дальнейшем некие такие замыкания, которые я называю тяжестью жизни.